Я очень люблю действительно возиться с тестом дома. И в воскресенье это моя чудесная такая медитация, которая помогает мне и настроиться на хорошее настроение, и вообще день как бы такой начинается сразу особенный. 150 миллилитров молока мне нужно. И вот сегодня мы с тобой будем делать такую домашнюю пиццу. Ну, не совсем пиццу, я бы сказала, пиццу по-турецки. Это действительно рецепт из Турции. Попробовала я его в Стамбуле. В одном таком маленьком ресторанчике на берегу Босфора, ну, это уже звучит романтично, правда? 150 миллилитров молока нам нужно немножечко подогреть. Пока молоко подогревается, взвесим 300 граммов муки. И муку обязательно нужно просеять, непременно. Не потому, что мы не доверяем качеству нашей муки, а потому что мы хотим ее обогатить кислородом, чтобы она стала более воздушной. Прежде чем будем просеивать муку, вот в этом теплом молоке, причем проверь, оно должно быть именно теплое, не горячее, а теплое. Мы сейчас, я его чуть-чуть перегрела, поэтому я добавлю... А можно все это разбавлять, да? Холодный, Конечно, спокойно. конечно. Ну, нам самое главное добиться температуры, когда у тебя пальцу твоему вот комфортно. То есть чуть теплое молоко, полпакетика дрожжей на 300 граммов муки. Ну, все инструкции на упаковке. И дрожжи эти моментально начинают работать, чтобы процесс был еще более быстрым. Чайная ложка сахара. Все, оставляем дрожжи в молоке ненадолго, муку просеиваем. Замечательно. Даже какой-то комочек там был. К муке добавляю соль. Тоже где-то чайная ложка. Оливковое масло. 2 столовые ложки. Дрожжи в молоке и сахаре разошлись. И мы вымешиваем тесто. Как только все соединилось, на рабочую поверхность и вымешиваем. Минут 5-7 месить нужно. Потому что чем больше мы... Это уже имеет отношение как раз к тем процессам, что чем больше мы месим тесто, вот так вымешиваем его руками, тем лучше вырабатывается глютен, да, из муки, и тем эластичнее, проще будет потом работать нам с тестом, ну и тем вкуснее получится конечная уже лепешка. Ну вот, тесто мы с тобой вымесили. И теперь делаем из него шар, кладем вот сюда в миску какое-нибудь полотенце, смочить горячей водой. Все стандартно, как мы делали всегда. И уложить, сверху разложить так, чтобы, опа, тесто наше начало дышать. А пока у нас тесто растаивается, мы к начинке перейдем чуть позже. Сейчас будем делать десерт. Мы с тобой будем делать такой очень вкусный мусс трехслойный. Кофе, шоколад, орехи. Ну, в общем, тем, кто любит ягодные или цитрусовые десерты, наверное, не очень понравится такой рецепт. Но тем, кто любит кофейно, шоколадно, сливочно-ореховые вкусы, это вот специально для них. Я взяла 300 граммов черного шоколада. Шоколад специальный, который предназначен для того, чтобы из него готовили. То есть это кондитерский шоколад. И при этом мы его с тобой растапливаем на водяной бане. Видишь, важно, чтобы дно кастрюльки, в которой лежит шоколад, не касалось кипящей воды. Оставляем шоколад, и теперь мне нужно отмерить 200 миллилитров сливок. Вообще, я уже не первый год использую сливки Вкуснотеева, потому что вкус блюда, в которое добавляются сливки, действительно может стать гораздо нежнее. Консистенция может стать такая более шелковая, воздушная, если сливки правильные. Идеальные сливки и для того, чтобы десерт приготовить, и в чашечку с кофе налить. 200 миллилитров таких сливок. Чистый, нежный вкус.
Пока у нас сливки с шоколадом растапливаются, мы с тобой возьмем. Здесь у нас 180 граммов орехов. Вот эти орехи, они, конечно же, это фундук. Вообще орехи можно взять любые, но просто, мне кажется, вот как раз классическое сочетание орехи-шоколад. Ну, недаром мы любим эти шоколадно-ореховые пасты, правда? Вот. И мы теперь должны орехи превратить, но не в такую слишком мелкую крошку, а в такие довольно крупные кусочки, поэтому, смотри, с помощью блендера можно это сделать и ножом, или в ступке с пестиком. Вот с помощью блендера мы берем и вот так вот взбиваем. Все. Так, чтобы крошка была равномерная и не слишком мелкая. Здесь у меня 4 столовые ложки кофе. Я их просто заливаю кипятком, чтобы получился очень-очень насыщенный вкус. Это растворимый кофе, но сегодня можно найти очень качественный, очень достойный растворимый кофе с прекрасным ярким вкусом. Как только у нас шоколад со сливками растопились, а это очень быстро все происходит, все, снимаем с огня. Вымешиваем, так, чтобы получилась однородная масса. Добавляю сюда половину кофе. Где-то 2 столовые ложки у нас получается. И еще 2 столовые ложки коньяка или рома. Но это если мы делаем десерт для взрослых. Но мне вообще, в принципе, кажется, что темный такой шоколад и кофе, да, и такой орехи – это, в принципе, взрослая история. Вот как только мы все соединили, мы оставляем это в сторонке, чтобы у нас тут шоколадная составляющая, шоколадный крем, уже можно сказать, ганаш, чтобы он у нас остыл. Ну вот можно его, кстати, переложить в такую мисочку, уже тоже охлажденную, приготовленную к тому, чтобы как можно быстрее мы могли собрать десерт уже целиком. Что нам осталось сделать? Нам осталось сделать сливочную основу. Для сливочной основы нам с тобой нужно, во-первых, подогреть 100 мл сливок и 2 столовые ложки желатина. Подогреваем. Именно подогреваем, не кипятим. Ты хорошо знаешь, что желатин нельзя кипятить, но при этом его необходимо растворить, да, в теплой жидкости. Поэтому мы сейчас вот так вот с тобой чуть-чуть прогреваем сливки и даем возможность желатину раствориться. Итак, вот у нас желатин подготовлен. Теперь оставшиеся сливки, вернее, не оставшиеся, мне нужно еще 500 мл сливок. Так, 500 мл сливок мы взбиваем. Взбиваем до образования пышной воздушной массы. Пока мы сейчас будем взбивать сливки, просто сейчас меня осенило, чтобы времени не терять. 4 белка мне понадобится. Отделяем белки от желтков. Много хитрых махинаций требует, да? Десерт. Да, действительно, тут довольно кажется, что это сложное в приготовлении, но как только ты понимаешь, что нужно сначала растопить шоколад, сделать шоколадный крем, отделить желтки от белков, начать делать белковый крем. Вот мы начинаем их уже взбивать. Взбить сливки, чтобы получился сливочный крем. Собственно говоря, вот и все. На очень большой скорости взбиваем белки. Тут же взбиваем сливки. Немножко соли к белкам, щепотку буквально. «150 граммов сахара взвесим. И надо, чтобы у нас был кипяток. Начинаем добавлять потихонечку сахар к белкам, давая возможность каждый раз как следует вмешаться и раствориться сахару. Сливки взбиты. Добавляем сюда орехи.
где-то 1/6 можно приберечь. Так, соединили. Здесь тоже все хорошо. Посмотри, какие чудесные, какая... Это прям меренга у нас получается. Оставшийся кофе сюда льем. О, Высокая кухня на дому. красиво, правда? Очень, очень. Оставшийся коньяк. 2 столовые ложки. И кипяток. 4 столовые ложки кипятка. Добавляем туда в самую последнюю очередь желатин. Еще буквально 1-2 минутки все взбиваем как следует. Выкладываем на дно, ну вот, например, таких бокалов, остывший шоколадный ганаш. Сливки с орехами. По-моему, волшебно. Теперь немножко орехов, которые мы оставили. И разливаем аккуратно меренгу. Вот так вот сверху. Оп. Я просто обожаю сочетание кофе, шоколада в аромате. Прям я уже сейчас нетерпеливо буду ждать, пока это все схватится и застынет. И тогда смотришь на цвет крема и понимаешь, что он вкусный. Да. И вот те орешки, которые мы с тобой сохранили, отправляются вот сюда для украшения. И потом, когда уже десерт застынет, можно либо присыпать это сахарной пудрой, либо какао, либо оставить вот как есть. Тоже красиво. Пока у нас застывает десерт, мы с тобой заканчиваем приготовление пиццы по-турецки. Все очень просто. Начинка у нас мясная. То есть это фарш. Я использую фарш из говядины. Можно взять и из индейки, можно взять из курицы, можно соединить, например, фарш из свинины и телятины, чтобы он понежнее был, да? То есть какой тебе нравится, абсолютно это не принципиально. Главное, что это мясная пицца такая. Да. Лук режу довольно мелко, видишь? Так. Есть чеснок. Пару зубчиков. Измельчили лук и чеснок. Тем временем масло на сковороде прогрелось. Отправляем лук, чеснок в сковороду. И к луку, чесноку сразу добавляем специи. Здесь у меня молотый кориандр, четверть чайной ложки. Молотая зира. И чуть-чуть сумак. Молотые зернышки граната тоже придают такую кислинку. Как только лук становится золотистым, красивым, чайная ложка томатной пасты и фарш. В принципе, нормальная такая зажарка, правильно? Да. Фарша нам нужно 500 граммов. И обжариваем его до полуготовности, чтобы не пересушить. Ну вот, мы знаем с тобой, что как только фарш из розового начинает так темнеть, становиться, да, таким более коричневым, светло-коричневым, это значит, что он
прекрасно себе почти готов. Почти готов. И вот на этом этапе, когда фарш почти готов, я добавляю сюда шпинат. Чем моложе, тем лучше. Конечно, чем меньше листики, тем лучше. Кроме цвета прекрасного зеленого, шпинат еще дает сочность, конечно. Смотри, шпинат моментально завял, да? Выключаем. И добавляем сюда, здесь у меня 100 граммов феты, половину этой феты и зелень. Кинза, базилик, реган, вот такой, да, то, что называется реганом, этот лиловый базилик, очень приветствуются. А кинза вообще, мне кажется, вот с такими мясными ароматами, когда там есть сухие специи, когда и зира там, и кориандр измельченный. Вот кинза прекрасно дополняет всю эту картинку. Поехали. И вот наша начинка практически готова. Тесто. Посмотри, какое у нас чудесное тесто. Ты видишь? Такое, какое и должно быть для лепешки. Берем, вот, на столе, мне кажется, это лучше всего сделать. Немного муки. Раскатать нужно довольно тонко. В отличие от пиццы, раскатываем вот таким продолговатым овалом. Не кругом, как обычно печется пицца, да? А вот такой вот овал делаем. Он не должен быть абсолютно идеальной формы, потому что... Сейчас еще чуть-чуть, вот так немного, чтобы потоньше было. Такая лодочка, да? Да, именно. Мы будем делать именно лодочку. Смотри, у нас осталась томатная паста. Немножко томатной пасты. Дальше сразу готовим. Вот, например, такая. У меня есть такой для выпечки лист. Растягиваю хорошенько. Половину фарша выкладываю. Так. Распределили. Берем еще фету. Сверху крошим. Так. Так, чтобы получилась сырная корочка. И теперь аккуратненько вот так закрываем нашу лодочку. Бортики смазываем маслом, яйцом, молоком, чем тебе больше нравится. Меня вполне устраивает немного масла. Так. И все. На 15 минут в духовку. Духовка разогрета очень сильно, очень хорошо. Должна быть очень горячая. 215-220 градусов. Поехали. Ну, со второй, естественно, поступаем так же. А пока готовим кускус. Салат очень простой, но мне кажется, он очень эффектный. Во-первых, мы используем кускус националь. Вообще, кускус националь – это уникальный продукт. Посмотри, это твердая пшеница, такой очень хороший сорт пшеницы, да, и потом ее размалывают и скатывают из нее вот такие шарики. Посмотри, какая красота. Я этот кускус добавляю в салаты, можно добавить в суп. Или вот как сейчас, это прям основа нашего блюда будет. Все он какой радостного солнечного цвета. Все, что нужно сделать, это залить его кипятком. То есть минимум манипуляций и максимум пользы и вкуса. Залили кипятком, согласно инструкции на упаковке. Отставили в сторону, ждем, пока он настоится. Но, конечно же, не сидим сложа руки. Нам нужна одна небольшая красная луковица. Нарезаем ее вот такими тоненькими полосочками.
Мне нравится, когда лук нарезан такими лепестками, напоминает вообще такие лепестки цветов, да, но еще очень вкусно он какой-то, он вкуснее, чем просто полукольцами получается, не знаю. Обычно китайцы говорят, в китайской кухне очень важна нарезка продуктов. Вот тут я не могу не согласиться с этим. Этот лук либо ошпарить кипятком, чтобы снять излишнюю из него такую яркость, я бы даже сказала, неприятность. Или, что мне больше нравится, замариновать в уксусе или яблочном, или белого вина, или уксуса сидра. Вот у меня уксус из сидра. Замаринованный лук – это уже вообще совсем другое дело. Пока лук у нас маринуется, мы с тобой возьмем апельсины. Мне понадобится 2 апельсина и 1 лимон. Покрасивее, потому что мне в первую очередь нужна цедра. Прямо сюда. Цедра 1 апельсина, а сок нужен и сегменты, то есть дольки. Сейчас с тобой их будем вынимать, 2 апельсинов. Ну вот. Вообще, ты знаешь, я думаю, такой мне попался апельсин крупный и сочный, что 1 апельсина мне вполне достаточно. Так. Поэтому теперь мне нужно для заправки соединить. Здесь у меня немножко пасты такой острой, она называется хариса. То есть это действительно такая яркая восточная пряная смесь. Немного ее нужно, она очень острая. Вот такой, на кончике ножа, я бы сказала. Сок лимона к ней. Выглядит безобидно. А? Ой, она, я тебе хочу сказать, просто вырви глаз. Для тех, кто любит острое. Я именно поэтому в свой пирог не добавляла ничего острого, потому что знала, что хариса пойдет у меня в заправку. Оливковое масло. 3-4 столовые ложки. Немножко молотого кориандра. И чуть-чуть сумак. Так. И вот наша заправка готова. Кускус, который уже готов. Лучше всего его вот так вот взбить вилкой. Видишь? Сразу видно, какой он рассыпчатый. Прекрасно же, правда? И заправляем его заправкой. Чуть-чуть посолить. Почему чуть-чуть? Потому что фета достаточно соленая. Так. Добавляем кускус к апельсинам и лимонной цедре.